Давай поговоримо про ці смачні винесення противника. Мене складається враження, що зараз, от, наприклад, покровська ділянка фронту, я з цього стартував наше спілкування. Ну, по перше, вона е, дуже добре, що є перспектива в сенсі е, там покращення наших позицій, і не в останню чергу я прекрасно усвідомлюю розумію, що воно досягається за рахунок того, що наші одні з найбільш ефективних підрозділів БПЛА працюють зараз на цьому напрямку і реально створюють такий собі дашок. Е, ну, знищення. Противника і його логістики в тилу нещодавно дуже так яскраво розлетівся пост одного із окупантів їхнього такого так званого воєнкора про те, що в селидовому три кілометри за селидове вже вони не можуть заходити. я das... Якось спілкувався з пілотами 59-ї штурмової бригади. Вони кажуть: ну якщо вони ще й в селидовому можуть себе безпечно почувати, то це значить, що це наші недопрацювання. Але в принципі, це це те, куди технологічно рухається війна. Тобто, дрони доведуть до того, щоб робити. Так звані кіл зони все ширшими, ширшими і ширшими, і в якійсь мірі мені принаймні дуже хочеться сподіватися на те, що знаєш, це буде наша а, наш варіант. А, назвімо це там контрнаступів де окупації території, коли не людьми, не танками, не технікою, а ось так дронами зробити неможливість утримання, коли піхота просто перетворюється в таку собі, ну просто просто таку отару, назвімо її. Ну, действительно так. Я всегда поднимал вопрос, э, наступит ли когда-то какой-то участок фронта, где мы можем сказать, что дроны практически заменили артиллерию. Да? И вот, на, наверное, Покровский напрямок войдет э, вот, как прецедент, как первый прецедент такой ситуации. Я скажу так, что я ну, буквально там неделю назад был на Покровском напрямку, я как раз монтировал там оборудование, которое перехватывает, перехватывает видео сигналы от FPV. И, естественно, это оборудование не отличает, оно перехватывает и наши сигналы, и противника. Так вот я Вижу преимущество наше в количестве, да, то есть я мониторю эти каналы каждый день. Я могу сказать, что там летает такое количество наших подразделений, бригад полков и рубаков, что нашему противнику, мы просто не даем высунуть носа. Это просто какой-то для них ад, я тебе скажу. То есть стоит какой-то машине выехать, какому-то там, не знаю, УАЗику, там, чему угодно, все. На него ски, моментально мавики наводят, цель, на него летят десятки FPV. Про танки я вообще не говорю. То есть, типа, не дают пехоте высунуться, продвигаться. То есть, они вынуждены прятаться ночью по посадкам, где эта пехота российская спит, их задалбывают скидами с тепловизором. То есть, летают наши тяжелые Бомберы, то есть летают наши крылья. Там фактически круглосуточный нон-стоп. Данным это было тяжело. И, естественно, ты, наверное, подозреваешь, что мы туда стянули много подразделений, чтобы создать такую плотность и такую действительно активность. Там работают самые лучшие под подразделы, но по дипстейту мы смотрим, что мы Покровск держим. И угу. действительно в этом часть немаловажна FPV. И не только FPV, а вообще в целом всей тематики БПЛА. Бы И, конечно, бы мы мечтали о том, что так было по всем фронтам, чтобы у нас было такое преимущество, но ты должен понимать, что... У нас не бесконечные возможности и человеческие, и технические, и командные для того, чтобы везде на всех фронтах вот, масштабировать, экстраполировать наш успешный опыт на Покровске. Но, тем не менее, он у нас есть. То есть там действительно на глубину где-то там 13 километров от линии фронта внутрь мы выносим все. Мені цікаво, чи можна чи є перспективи до зростання цієї цього кілометража більше ніж 13, тому що в е, мене нещодавно було інтерв'ю, якраз до річниці повномасштабного вторгнення з екс заступником міністра оборони е, Володимир Гаврилов, генерал-майор Гарилов. Він на його думку він каже, що ну все йде до того, що. Технологічно в нас є шанси створити е, кіл зону на 200 кілометрів. Це фактично всі зони окупації, там до Азовського моря, по Донбасу і навіть глиб території Росії для того, щоб собі забезпечувати ну, якісь такі, робити буфери е, безпеки. Це якщо за умов, що у нас все добре з ВПК, в нас є гроші, і в нас ми організаційно не сипемося. Ну, я скажу, что если мы хотим опираться на БПЛА, при этом мы не фантазируем себе, мы понимаем, что нам нужен баланс между бюджетным, FPV, ну, бюджетным БПЛА и эффективным БПЛА, да, то есть мы не можем себе строить какие-то БПЛА по миллиону долларов, супер и радоваться, то есть я эту зону оцениваю примерно до 70 километров. То есть 50-70 километров это то, куда могут доставать бомберы, смогут это то, куда мы сможем доставать крыльями FPV, малыми крыльями FPV, в том числе обычными FPV, то есть FPV через ретрансляторы с усиленными батареями и так далее. То есть 200 километров это полет уже такой, ну, достаточно сложный, чтобы туда боевую часть нести. Во-первых, он длительный, он долгий, он сложный. То есть уже э, БПЛА, которые летают на такое расстояние, они уже по деньгам будут значительно больше стоить. Поэтому... Да, кошмарить, кошмарить и не давать спокойствия на такое расстояние мы, безусловно, сможем, без проблем, то есть, но вести эффективно э, зону удерживать я бы все-таки назвал поменьше mm -hmm. расстояние. Ну, це цікаво, насправді, куди технології рухаються. Що нам найбільше заважає в цьому процесі, от коли ми говоримо про е, рух технологій? Дехто висловлює особливо, якщо це ми говоримо там з виробниками, дехто з виробників каже: ну нам не дають експорту, е, відповідно, у нас немає грошей на Research and development R&D рандії е, на покращення власних технологій, і в цьому проблема. Інші говорять, в нас бюрократія зашкалює. треті говорять: і ми про це з тобою теж говорили в ефірах. Частенько немає єдиного центру, скажімо так, вирішення технологічної, назвімо це ставки. Хоча в нас є технологічна ставка, але якби вона не це не є той робочий орган, який справді вирішує, а куди ж і в якому напрямку нам рухатися технологіям. А хтось каже, а нам взагалі не потрібно таких, от централізованих рішень, нам потрібно, щоб існував такий собі вулик, де кожна бджола виробляє Робляє якусь свою технологію, потім мед від цих бджол конкурує між собою, і виходить якийсь найсмачніший е, медовий продукт. Ну я це я в порівнянні мед, це в нас будуть, нехай це будуть дрони технології. От, от, от що нам е, чи стримуючи, заважаючи, чи просто це треба час. Ну, в первую очередь, я вижу наше слабое место, знаешь, в чем. То есть мы гонимся за количеством э, БПЛА ударных, и у это происходит за счет качества. Потому что наши производители получают долгосрочные контракты, в этих контрактах четко обозначена цена, они не могут уйти даже на доллар плюс-минус куда-то. А текущая война, она очень динамичная. То есть сегодня, э, вот об этом рассказывают все командиры БПЛА, то есть они получают государство дроны, а потом на фронтах они все это переделывают в полях, в землянках перепаивают, чтобы оно летало в актуальных реальностях. То есть, и это неправильно, это ненормально, когда боевые пилоты занимаются вот этим переделкой, создают подразделения какие-то сервисные и все остальное. То есть, мы должны просто обеспечить возможность быстрого оперативного изменения технического наполнения дронов согласно фронтовым ситуациям, да, и, и добавлять туда какие-то вещи, которые не должны смущать людей. Например, надо добавить туда тепловизионную камеру, сделать перекос для того, чтобы мы ночью могли атаковать противника это там плюс 200 долларов 300 Ну значит надо купить и добавить да а не э, говорить о том что проведен тендер на прозора на год и ничего мы сделать не можем то есть нам нужна оперативная динамика и возможность что-то очень быстро и гибко менять мы в этом наша будет сила и основное преимущество то есть плюс мы должны э, пытаться контрактовать как можно больше разных производителей чтобы расширять количество возможного производства. И мы должны приветствовать тех производителей, даже пусть они будут дороже. Это те, которые пытаются производить дроны и комплектующие у нас здесь в Украине. То есть даже если это будет дороже на 10% других, мы диверсифицируем наши риски, мы переносим сюда часть производства, мы, э, ну все понимают, что мы убираем зависимость от Китая, от внешних производителей. Это мега очень важно. Потому что сегодня у нас нестабильный партнер SpaceX, завтра у нас Китай начнет чудить что-нибудь опять. И мы должны уже понять, что в этой войне мы должны рассчитывать только на себя. Вот и все. И максимально я бы отдавал должное тем ребятам, которые пытаются делать что-то у нас. Даже, я, опять же, повторюсь, даже ущерб цене там на какие-то разумные количества. Е, ну, да, до речі, це важливо для широкого загалу озвучити такий аргумент про те, що питання локалізації, воно навіть… Дуже цікаво для наших західних партнерів, європейських партнерів, які готуючись до потенційних воєн, розуміючи, що є загрози, розуміючи по яку сторону, скажімо так, цих загроз перебуває Китай. Вони я це знаю від виробників. Вони наші партнери завжди ставлять першим, першим ділом питання, чи є у вас китайські комплектуючі? Якщо ні, то ваша просто привабливість от там ну, значно зростає, тому що вони розуміють, куди рухається, скажімо так, геополітика. Слухай, запитання є від нашого глядача Андрія. Гайдаша, спитайте, будь ласка, як пан Сергій бачить можливу тактику наступу в сьогоднішній ситуації, коли є перенасичення дронами тактичної ланки. Ну, Ми це так частково обговорили, але тим не менше, можна розширити цю тему. Ну на самом деле, тактика наступу она не буде нічим радикально змінитися. Тобто, ми ж саме в наступні, скажем так, дронів. Єдине, вот. какая есть проблема, що є у Росіян, а у нас немає це КАБ То есть это КАБы, которые они против нас активно используют, и мы понимаем, чтобы мы наступали на их линии укрепленные, то есть мы должны что-то делать аналогичное. Потому что наступление позапрошлого года, когда мы, ребят, кидали на минные поля, и когда там просто гибли лучшие пацаны, это бред. То есть... И плюс, я еще считаю, что в нашем наступлении ключевую роль сыграет, как это ни странно, не только воздушные БПЛА, а и наземные дроны. Это наземные самые роботы, которых у нас много производителей, которым сейчас к сожалению, не уделяется много внимания, потому что государство ставит приоритеты на летающие вещи. А на самом деле мы понимаем вот э, любой человек у кого есть доступ военную систему Дельта видит там спутниковые карты российской территории и там можно увидеть какие линии обороны нагородили россияне там на запорожском напрямку это просто ну словами тяжело описать. то есть они въелись капитально это бетонные линии в 3 в 4 в 5 эшелонов про какие, какие напрямок фронту говорим Чи Запорож... запорожье а там вот внизу там великая Новоселка вот там все то есть это просто э, бетонные заводы нон-стоп или два года на то, чтобы заливать там э, линии. То есть там очень много нарыто со спутника, это все прекрасно видно, сейчас, сейчас сложно утаить. Вот все вот эти линии нужно чем-то пробивать, чем-то брать, да, поэтому, то есть вы без пехоты мы тут не обойдемся, но пехоту можно заменить наземный робот. Например, тот же наземный робот спокойно на гусеницах может идти. Это абсолютно не фантастика, это реальность текущая. Тот же наземный робот может идти по минному полю, взрываться там. Ну, это техника, это железо, да? Пробивать дороги и все остальное. То есть подрывать там mm -hmm. какие-то мосты и вести наступательную деятельность. То есть эти же самые наземные дроны могут запускать уже и воздушные дроны. То есть поэтому я больше, например, в тактике наступления как раз бы делал ставку на наземные дроны, как на тот сегмент, который за, мо, может заменить э, пехоту. То есть взять на себя всю логистику, да? Находятся, например, ребята под ударом, да, пускай роботы возят им амуницию, боеприпасы и продукты, да, ну, то есть в больших количествах. То есть для всего этого в разведку идут роботы на короткие расстояния, на дальние расстояния. То есть и я прогнозирую, что это будет будущий этап, это будущий будет виток развития беспилотных систем. в решт название робота-экрантранслятор это тоже довольно-таки перспективный вариант, когда мы говорим про связок. Ну, что не так, еще его заменять? Ну, вот сейчас очень много происходит разных симбиозов. Например, яркий симбиоз – это когда наш катер доплыл до побережья Крыма и оттуда выпустил дрон, который и поразил, скажем так, важную там цель на берегу Крыма. При этом этот катер, он являлся и ретранслятором для этого дрона. Mm -hmm. Мы видим также пример, когда дроны в виде крыльев БПЛА летят на территорию противника 50 километров и там сбрасывают вниз пивишки, которые у них под крыльями две. То есть корабль этот БПЛА большой он является ретранслятором для вот этих маленьких дронов вот это вот первый симбиоз я уже видел наземный дрон который запускает воздушный дрон то есть вот этот вот симбиоз разных технологий роботов как раз и будет определять тоже будущее действие военное я про противника еще хочу поговорить коротко Ну я коротко сколько часу есть мы еще 5 а Їх теж не треба недооцінювати. Я і як по волонтерськи і як, скажімо, так, аналітично бачу, що відбувається зараз на Курщині. В нас дуже серйозна проблема тут по російських дронах, які дорогу про це не дуже багато говорять. Ну зараз більше просто уваги, звісно, там штати і тому подібне. Але на Курщині в нас реально величезна проблема. Це якщо брати дорогу між Сумщиною через хотінь, Писарівку і аж до суджі тут зараз не те, що квест доїхати автомобілям. А, ну просто фантастично складна задача, тому що росіяни своїми дронами з прикордонних районів накривають дуже потужно наших наші автомобілі. І чому я кажу, що по-волонтерськи теж є такі відчуття, тому що просто всі ті підрозділи, які воюють на Курщині, вони вдень буває таке, що кажуть: ну там. Допоможи відремонтувати по дві-три машини за день. Гублять це просто шаленство зараз. Якесь відбувається, і вочевидь, так розумію, що росіяни в основному працюють оптоволокном волокном, тобто протидії якби повноцінної проти цього досі ще не знайдено так. Да, у нас, у нас есть в две проблемы с оптоволокном, основные напрямку. Это как раз вот Курское направление и плюс сейчас активное применение в лесах. Там, где наши ребята привыкли ездить по лесным дорогам, лесным тропам без проблем годами, то есть сейчас там устраиваются засады. Это там Серебрянский лес, Купинское направление, то есть и до 10 километров вглубь россияне работают дронами на оптоволокне, летая вдоль дорог. На Курском напрямку это прежде всего тоже это дроны на оптоволокне, от которых мы страдаем. И до сих пор решения никакого против таких дронов нету, не существует. Единственное, на что я делаю ставку и сейчас рекомендую, это применять максимально сетки, там где-то возможно, наши ребята делают много ошибок. Укрылись вы в здании, проемы должны быть закрыты, двери должны быть закрыты. Поставили вы где-то технику в лесу, сделайте вы со всех сторон сетки. Вот я узнал, что оказывается нам то ли Норвегия, то ли Швеция передала как гуманитарный груз сотни вагонов этих сеток рыбацких которые тоже можно для этого использовать. Они лежат у нас на базах, и их можно брать, только об этом почему-то мало кто знает. То есть обыкновенные крупные сетки и рыбацкие сетки, бэушные, спокойно можно использовать для этого. То есть, и я вот ребятам рассказываю, что максимально пытайтесь закрывать все, все позиции э, вот этими сетями, неважно, веревками, там, сетями, досками, для того, чтобы минимизировать э, возможности дронов атаковать. И плюс, так как дрон на оптоволокне нельзя, нельзя зафиксировать средствами радиоэлектронной разведки, Остается визуальная разведка. Едет машина, ребята, кто сидят в машине, четыре пара глаз в разные стороны. То есть зачастую дрон э, российский на оптоволокне применяет тактику засад, они становятся на перекрестках и ждут наших ребят. Или вдоль дорог. Поэтому... Когда такой дрон взлетает, для атаки очень хорошо заметно, и вести наблюдение помогает. Да, мы не спасем технику, но это тоже железо. Это просто, ну, я говорю про легковые машины, да, то есть ребята успевают выпрыгнуть, как показывает практика. Обычно, если ведется наблюдение, то ребята успевают спастись, а пилот российский атакует всегда практически 99,9% машину, потому что для него это более важная цель для отчета, чем там гоняться за каким-то человеком, ну, образно говоря.